Все началось, когда мне было 6 лет. Я учился в школе, была середина урока чтения, и мне ужасно захотелось в туалет. На самом деле, в том возрасте некоторые дети еще продолжают ходить под себя, и я боялся так опозориться на людях. Я поднял руку и сказал мисс Зебби, что мне нужно в туалет. После обычной речи о том, как я должен был сходить на перемене, она дала мне ключ к туалету для инвалидов, самому близкому к нашему классу. Была середина 5-го урока. Коридоры были пусты и для меня выглядели как пещеры. Я тогда был очень маленьким. У меня были проблемы с открыванием дверей, так что минуту-две я проторчал, пытаясь открыть эту. Ладно, неважно. Когда я наконец занял свое место, то услышал стук в дверь. «Занято!» — недовольным голосом ответил я. Пауза. Потом стук возобновился. Он стал быстрее и решительнее. «Да подожди ты!» Стук замедлился, и голос ответил. «Впусти меня! Мне нужно войти внутрь!» Тон говорящего был тонким и пронзительным. Говорил незнакомый мне взрослый человек. Пусть мне и было 6, но я не имел неплохое представление о правилах посещения туалета. Главным было, в месте, которое чуть больше шкафа, не должно быть 2 людей одновременно. «Уходи!» Стук вновь усилился, превратившись в неистовый барабанный ритм, стучавший, кажется, в паре метров от меня. Я слышал все более и более отчаянные крики. «Впусти меня! Просто открой дверь, пожалуйста!» Тогда я испугался. Стук и крики были такими громкими, и никто не приходил спасти меня. В конце концов, мой учитель пришел в ярости, потому что прошло почти полчаса. Когда я отказался открыть дверь, тот вынул запасной ключ, отвел меня к директору и вызвал родителей. Я должен был оставаться после уроков до конца недели. Я никогда никому не говорил, что произошло. Это произошло за несколько недель до моей следующей встречи с таким же явлением. Я только что отпраздновал свой 7-й день рождения, и моя семья устроила барбекю. Стоял великолепный солнечный день, но как только мы установили все на заднем дворе, уголь отказался гореть. Мой отец попросил меня пойти и взять разжигатель огня из сарая в палисаднике. Внутри было довольно тесно, и я не совсем туда помещался, так что я просто открыл сарай, встал на цыпочки, чтобы достать до цели, а потом закрыл дверь. Стоило мне повернуться, изнутри раздался неистовый стук. «Открой! Мне нужно пройти!» Это был уже другой голос, более глубокий, более задумчивый и злой. Я ничего не сказал и отошел. Я понятия не имел, что происходит, но был напуган. Тогда кулак опять ударил в дверь с очередным грохотом, и я опять услышал голос. «Маленький ублюдок! Я тебе зубы нахер повырываю! Пусти меня!» Я побежал обратно на праздник и провел остаток дня, оглядываясь через плечо. Как вы уже догадались, таких голосов было много. Я насчитал по меньшей мере 30. Я слышал их почти каждый месяц. Все умоляли открыть дверь. В основном это случалось сразу после ее закрытия, как будто эти существа следили за мной, следовали. Я никогда никому ничего не говорил, но, честно говоря, я просто привык к голосам. Они всегда заставляли меня подпрыгивать, некоторые даже смущали, но я знал, что пока я не открывал дверь, то был в безопасности. К некоторым голосам я привык настолько, что даже давал им имена. Был один, который всегда появлялся у двери дома. У нас было матовое стекло, и можно было разглядеть силуэт мужчины среднего размера в какой-то кепке. Он всегда молчал, но иногда засовывал в почтовый ящик конверты с пустыми бумагами. Я звал его почтальоном. Это был один из самых жутких. Если я пытался поговорить с ним, существо резко поднимало голову вверх, а потом начинало стучать. Я вообще решил не обращать на почтальона внимания. Прошло 20 лет. Я сохранил столько нормальности, сколько возможно. У меня было много друзей, даже кое-какие отношения с девушкой, с которой я встречался в прошлом году. Неплохо для парня, который просыпается в середине ночи и внимательно слушает, не стучатся ли в дверь. Да, мои друзья считали меня странным выпендрежником, но мирились с этим. Они отличные парни. Я буду скучать по ним. Понимаете, вещи начали становиться страннее. Ну, вернее, страннее, чем обычно. 3 недели назад я проснулся в слезах и холодном поту, хотя сам не знаю почему. Насколько я помню, сон был нормальным, когда над всем резко нависла огромная тень. Буквально после того, как я второй раз открыл глаза, ко мне в спальню постучались. Но ненормально. Это был поистине безумный стук. «Кто там?» — закричал я. «Пожалуйста, помоги нам!» — ответил некто.
Я удивился. Это был садистский, сердитый голос, как на том моем дне рождения, но он казался по-настоящему искренним. Чувствовался также отголосок боли, словно говорящий был тяжело ранен. Я на самом деле хотел встать, но колебался. Меня никогда раньше не искушали таким образом, всего лишь на открытие двери. Я был как ребенок, у меня в голове застряло одно: что бы за дверью ни находилось, этому должно быть разумное объяснение. Честно говоря, я в то утро был близок к открытию двери, но в конце концов удержался. Стало еще хуже. Всего через 2 дня я зашел в местный магазинчик. Я только что заплатил за бутылку молока и газету, когда сильно ударился о дверь. Одновременно откуда-то вырвался крик, длинный плачущий визг боли. Я повернулся лицом к двери, но на стекле было расклеено столько рекламных бумажек, что я разглядел лишь женщину, стучавшую по стеклу ладонями. Продавец посмотрел на меня как на сумасшедшего. В конце концов я спросил, есть ли у него ванная комната, которую я бы мог использовать, пробормотал пару наполовину придуманных оправданий и прятался там 10 минут, пока крик не остановился. Так повторялось еще 4 раза. Я слышал смесь криков и слезных призывов. А вчера приходил почтальон. Сначала он вежливо постучал, а потом просунул конверт в ящик. Потом еще и еще. В общей сложности 10 ровных коричневых конвертов. Он подождал несколько минут, пару раз постучал, потом оставил меня в покое. Каждое письмо содержало лист бумаги формата А4. Но кто-то что-то на них писал, да с таким нажимом, что в центре каждой была большая дырка, а края потерлись. Я сунул их обратно в конверты и попытался выбросить все это из головы. Ночью кто-то яростно стучался в дверь моей спальни. Впрочем, это был ни крик, ни вой, ни рев, просто плач. Десятки и десятки голосов тихо схлипывали. Еще один удар в дверь. Штукатурка посыпалась со стен на ковер. До сих пор никто ничего не просил, а лишь плакал. Я вскочил со стула. В углу двери появился паутина из трещин. Мой телефон зазвонил, и я услышал резкий стук в оконное стекло. Я снял трубку, но на другом конце я услышал еще больше плачущих голосов, даже не рыдающих больше. Это походило на рев от ужаса и тоски. Я повесил трубку, но звон продолжался, так что я отключил телефон. Почти всю свою мебель я подтолкнул к двери и к окну. Прошло 3 часа с начала стука, который не ослабевает, как и плач. Я абсолютно уверен, что моя дверь долго не протянет. Что касается моей баррикады, ее можно разбросать за пару минут. Думаю, я столкнулся со вполне реальной возможностью смерти, поэтому я на всякий случай пишу этого своего рода мемуары. Чего они хотят? Может, они и не хотят причинить мне боль? Раньше они казались бесстрашными, даже несущими угрозу. Зачем они это делают? Может быть, стоит открыть? Может, стоит впустить их? Наступила тишина. Я понял, что даже плач прекратился. Я сидел в течение целой минуты. Потом встал и поспешил к двери, желая избежать клаустрофобии. Может быть, я смогу выйти на улицу, убежать подальше от этой двери и проклятого стука. Я разобрал баррикаду и повернул ручку. Заперто. Опустившись на колени, я заглянул в замочную скважину. За моей спальней не было привычного коридора, а была другая комната. Библиотека или класс. Казалось, там никого нет, кроме одного ребенка, который сидел ко мне спиной и читал. Я постучал в дверь. «Эй, парень, впусти меня, ладно?» Он оглянулся. «Да, я здесь! Можешь открыть дверь, пожалуйста?» «Я не могу. Я наказан. Мне нельзя ни с кем говорить. Уходи». Он отвернулся от меня. Поставленный в тупик и раздраженный, я начал вставать. Громкий «бам» еще раз нарушил тишину. Звучало так, словно кулак ударился о стекло. Мое окно. Я вновь услышал стук, но не бешеный. Это была даже не попытка прорваться внутрь. Кто бы ни был за занавеской, стеклом, оно знало, что я был внутри. Оно знало, что я испугался. И оно самым хищным и извращенным образом хотело, чтобы я боялся. Я повернулся к двери и начал отчаянно бить по ней. «Эй, впусти меня, ладно? Мне правда нужно, чтобы ты открыл дверь. Пожалуйста, открой мне дверь. Слушай, парень, открой дверь, пожалуйста, поскорее. Мне нужно, чтобы ты всего лишь открыл дверь. Пожалуйста, открой ее». Подписывайтесь на канал, вступайте в группу, ставьте большие пальцы вверх и, конечно, спасибо за внимание.